Представители знака зодиака Скорпион. Скорпионы, мои дорогие, здравствуйте. Ваше ближайшее будущее. События ближайших дней, времени, Таро на неделю с 12 по 18 августа. Давайте узнаем, каковы подсказки карт. Я же вас хочу пригласить на свой сайт, где есть планетарные гороскопы на август и до конца 2024 года. Кроме этого, и по транзитам, которые будут продолжаться еще долгое время, эта дистанция не в 1 год, вы тоже можете посмотреть и где-то соотнести с вашими планами. Жизнь не бывает полностью предсказуемой, когда мы допускаем альтернативный вариант развития событий. Мы где-то более готовы к тому, что в любой момент могут происходить какие-то или изменения, или события, или новости к нам приходить. Давайте мы достанем первую карту, которая будет означать либо сферу жизни, если мы задали вопрос «Ваше ближайшее будущее», чем вам придется, может быть, заниматься, или каким вопросом уделять больше внимания, что важно знать иными словами. Чего не избежать или неожиданности на этой неделе? Чему сейчас не время? Или что может помешать? Что же вам будет помогать? Что скрыто? Достанем такую карту. По основным сферам жизни. Дело, работа, бизнес. Энергия денег, как карты видят. Личная жизнь. И достанем карту совет. Итак, что же будет важно? Вдохновение. Прекрасная карта, принцесса кубков. И здесь, это знаете, как творческий проект, хорошее настроение, мои дорогие. Или когда ваш собственный инсайт, и вы захотите какую-то, знаете, свою задумку воплотить, реализовать в жизни. Духовность, безусловно, проходит по этой карте, но и не только. Обратите внимание, принцесса рядом с ней есть кубок, и из кубка выглядывает рыбья голова. Значит, и есть какая-то рыба, это у нас один из символов благополучия и денег конкретно. Поэтому какая-то и денежная заинтересованность или составляющая, может быть, вашего проекта, вашего вдохновения, монетизация вашего творчества. Или было какое-то как деятельность, может быть, вид деятельности, вам интересно, и вы все никак не могли начать. Или откладывали что-то на потом. Вы здесь вот тут как раз можете сделать первые шаги. И в последующем вам действительно это направление принесет деньги. Вот здесь от чего-то не отказаться. Но, с другой стороны, это и личная жизнь, это любовь. Это нежность, это ласка, это чувство. Это все то, что, ну, где-то сопряжено со словом ценности. Но есть еще, конечно, и слово цена. Оно каким-то образом таким элегантным увязывается одно и другое. Возвышенное и земное по этой карте. Вообще, можно сказать, какая-то интересная неделя, продуктивная одновременно. Чего не избежать? Ну, правда, праздник после победы. Здесь, знаете, как уверенность в нашем партнере, если таково имеется, понятно. Или в вашей личной жизни, когда мы можем что-то просчитать на пару шагов вперед. Но все же жезлы – это у нас еще и деньги, это работа. И все то, что я уже сказала. По принцессе кубков эта карта дополняет. Это наш якорь жизненный. И когда мы можем что-то более основательно планировать на последующий период времени. Вообще эта карта обещает, может быть, какое-то важное событие на этой неделе, когда вы примете окончательно важное решение. Или какие-то важные документы вы сумеете оформить. Или, ну, что-то вы сделаете, мои дорогие скорпионы, за что себя поблагодарите. И будет на вашей улице праздник, это точно. Чему сейчас не время? Не время где-то и собой рисковать, не время оказывать кому-то поддержку. И по этой карте вы могли кому-то помогать конкретно, неважно, кто это был. А здесь больше нам говорят, организовывать свою собственную жизнь придется. По этой карте ведь это символ нового «я». И вот эта самая организация. Ну, не время рисковать собственным статусом, рисковать собственными отношениями, может быть, собственной работой, своими где-то планами, быть где-то
Ведь по императрице это та, которая приходит на помощь. Но вот в этом контексте, скорее всего, не время. Потому что вот эти две предыдущие карты как раз и рассказали, что для вас будет важно на этой неделе. У вас сильная позиция, мои дорогие. Но ведь часто, когда мы уверены в себе, самоуверенность, самодостаточность – это прекрасные качества, но иногда они могут переходить в самонадеянность. Вот поэтому, где-то не бежать впереди паровоза, не думать, что у меня сейчас все под контролем. Да, оно у вас действительно на этой неделе под контролем, но жизнь не бывает полностью предсказуема. Может быть, в последующем какие-то произойдут новости, как нам придут, или события извне, и нам придется это учитывать, нам придется где-то и себя, свою стратегию, тактику перестраивать. Может быть, это будет касаться вашей семьи, мои дорогие, ваших отношений или в увязке и работы, и отношения, и деньги, и место проживания. Вот что-то не просчитаешь на далекий период времени, но карта говорит, ты не рискуй. У тебя сейчас сильная позиция дважды, но именно для того, чтобы что-то укрепить теперь и продолжить потом. Продолжить сохранять все свои возможности. Что же вам помогает? Любовь, радость, счастье, десятка кубков, эмпатия, благополучие, безусловно. Деньги есть, деньги будут, тоже немаловажно, то есть с финансами нет проблем. Взаимопонимание с близкими, причем, здесь может быть как помощь от далеких родственников, от близких родственников, от какие-то, допустим, если у вас есть дети, и пусть даже взрослые дети, радостные события или известия и от ваших детей, или еще что-то доброе, светлое. Мои дорогие скорпионы, правда, вот карта императрицы, даже если меня смотрят мужчины, ведь это более такие лояльно добрые энергии. Это не император. Пусть мы ведь никогда не рассматриваем карту по полу. Где-то для вас это совет. С одной стороны, вам может захотеться несколько проявить больше участия, доброту, нежели твердость, жесткость, да, если мы говорим по императору. Но, видимо, сохранять баланс вам придется. Потому что, может быть, мои дорогие мужчины, на вас будет лежать особая какая-то ответственность за вашу любимую женщину, например. Или когда, важная женщина в эту неделю, мало ли, какие события с ней связаны. Может быть, как известие в вашей семье о пополнении. Или тут, самые разные могут проходить события счастливые. И от вас это потребует доброты, внимания, участия. И в то же время какой-то материализации, понимаете? Вы тогда в большей ответственности за тех, кто рядом с вами. Вот я бы сказала это где-то про мужчин. А вы, мои дорогие девочки, у вас какая-то восхитительная неделя может быть. Но тоже собой не рискуйте, потому что что-то для вас решается сейчас в плюс. И эмоциональная неделя обещает как раз приятные либо сюрпризы, или все же принцесса кубков нам говорит возвышенное земное. Я могу предположить, вы сами что-то сделали очень правильно. Может быть, сделали какой-то очень правильный выбор в период прежний. Давайте узнаем, что скрыто. Одна карта дополняет другую. И для тех, кто в паре, вы на одной волне. Искатель Грааля, принцесса и принц кубков. Эта карта символ, по сути дела, чистоты. Чистоты помыслов, наших намерений и замыслов, искренних отношений, любящего человека. И для тех, кто в паре, повторюсь, удивительная неделя. Взаимопонимание как какое-то высшая какая-то октава вашего восприятия и восприятия партнером вас. Когда можно не говорить, посмотреть друг на друга и уже понять, прочувствовать. Карта искренности, карта верности, карта готовности взять ответственность за своего партнера на себя. И у партнера где-то точно такие же намерения и цели. Что-то волшебное, мои дорогие, правда. Или если вы даже один или одна, нужно точно подумать о личной жизни. Использовать это время,
чтобы не закрываться, может быть, от каких-то новых знакомств или как минимум продумать свою стратегию, тактику по части этих самых знакомств. Или, может быть, для кого-то через творчество, через ваше хобби, через ваше увлечение может состояться, вот как судьба сведет с таким же человеком, который мыслит, как вы, кому интересны, может быть, те направления, если мы про творчество или про что-то как духовность. Вот тут совпадет вот полная эмпатия с каким-то человеком, и для вас ведь это может означать, что жизнь играет новыми красками. Уделить внимание личной жизни определенно придется. Вот в ближайшее будущее оно как будто по картам, посмотрите, нам как раз в этом ключе. Дела, работа, бизнес. Быть готовым к неожиданностям. Быть готовым к тому, что придется корректировать планы. Принц жезлов, он как раз и готов к каким-то обстоятельствам. Он готов пройти какой-то путь, даже если в одиночку ему придется, ну, как-то резко балансировать среди непредвиденных ситуаций. Это карта смелого человека, который готов к драйву. И по этой карте нам говорят, что-то ты не сможешь отложить на потом. Может, это карта скорости. И все предыдущие карты нам о скорости как раз не говорили. Значит, дела, работа, бизнеса, у кого-то и документы, или какое-то важное решение, которое вы можете принимать, или новость приходит, и вам нужно быстро вот что-то сделать. Иначе сегодня есть эта возможность. Если мы откладываем на потом, мы упустили время. Ну и возможность, которая к нам не вернется. Вот есть такой контекст тоже. И это дела самые разные. Или какая-то ваша новая стратегия, тактика по работе, так тоже может быть. Поэтому будьте где-то готовы к неожиданностям. К вам может приехать человек. Эта карта тоже об этом говорит. И тогда будьте готовы, что ну как-то в любой момент могут быть нюансы. Идите по ситуации. Вот тогда будет дважды сильная позиция. Любые дела, любая работа или какая-то ваша активность. Что же по финансам? И по финансам какие-то будут важные решения. Туз мечей, и это вы можете кому-то сказать нет, кстати. С учетом карты императрица, и это часто тот человек, вот вы могли быть таким, который многим помогал, приходил на помощь, взаимовыручку какую-то, может быть и по финансам, может быть и в целом какие-то вопросы вы решали, которые так или иначе увязывались с финансами. А здесь вы решите нет. Это неделя для моей личной жизни, и можете от чего-то отказаться. Или вы продумываете свою стратегию финансовую и приходите к выводу, что нет, вот в этом я себя готов или готова ограничить. Вот мне нужно уменьшить свои расходы в некоторых планах. Или ваша активность будет тоже в чем-то пересмотрена. По тузу мечей мы как раз и находим выход из лабиринта. Может быть, вы будете обустраивать свою жизнь, организовывать, опять же, по-новому. И вам придется от части планов, может быть, и отказаться. И это будет сопряжено с тем, что вы измените свой график работы, режим труда и отдыха. И кому-то это может не понравиться. По тузу мечей мы все же, если говорим нет, то мы можем предполагать, что, ну, даже если это востребовано нам, а кем-то встречается в штыки, то мы-то намерены продолжать все же наше решение, не быть больше угодным кому-то. Вот что-то очень важное по части работа, финансы у вас может решаться на этой неделе. Но именно потому, что вам так хочется жить, мои дорогие. Еще одна карта скорости на личную жизнь, правда, куй железо, пока горячо. И у кого-то это с документами, у кого-то вопросы переезда могут стать на первый план, смена места жительства, какие-то ваши совершенно удивительные планы, которых не было раньше. Если вы можете распланировать или поставить себе в какой-то план минимум, план максимум, по этой карте действительно придется куда-то отправиться. Или даже если к вам приезжает какой-то человек, карта говорит, тебе придется с ним взаимодействовать. Есть движение, есть активность, но верхний ряд говорит о неспешности. Поэтому я так думаю, что вот эту любую активность или с чем вы столкнетесь на этой неделе, вы будете пересматривать, ну, как бы ее
соорганизовывать или отталкиваться от того, что вы хотите осуществить, что вам, мои дорогие скорпионы, важно или что просит ваша душа. И это очень правильно. Давайте карту совет. Точно. Карта соревнований или карта взаимодействия с людьми. И по семерке жезлов, кстати, обратите внимание, наш герой, он расположен наверху. Мало того, что вот эта арка, на вершине которой он находится, она расположена сама по себе на возвышении, как на горе. И есть такое значение «вы выше всех». Сильная позиция. Но вас 6 жезлов пытаются достать. И если в контексте соревнования, то нужно подумать, а нужно ли в этом соревновании участвовать. Можно это переложить на какие-то дела, потому что это часто кому-то нужно, кому-то выгодно, кому-то интересно. Или кто-то заинтересован. У каждого свои какие-то планы, намерения и цели. А наш герой, он как будто отбивается. Он на всякий случай, драки нет, или, будем говорить, нет самого по себе соревнования, борьбы. Но на всякий случай жезл он занес. То есть у вас достаточно будет сил парировать, мои дорогие. И когда это необходимо, это нужно делать. Но основная концепция – подумай перед тем, как на что-то соглашаться. Или, буквально ввязываться в какие-то конфронтации, сопротивления, или идти на поводу, может быть, у кого-то, или с чем-то соглашаться, потому что вы именно играете первую скрипку, и именно вы, мои дорогие скорпионы, должны быть счастливы. Нам только об этом говорят карты, поэтому отталкивайтесь от самих себя. Перекладывайте на себя, прекрасная неделя. Важно чего-то не упустить, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.